Всем доброе утро, ребят. Так, ну что, времени у нас 7 утра. Я сходил, купил кофейку, как всегда, по акции. Шоколадку. Паунти, райское наслаждение. Это не реклама. Такой завтрак. Решил я позавтракать кофеечком, ребят, ваше здоровье, с шоколадочкой. А чем? А этим? Всем. Вот такой у меня завтрак. Давайте, все, кто завтракает, ребят, всем приятного аппетита. Все, кто в пути, Галя, всем шершавенькой. У нас сколько осталось? Ну, рублей 10. Ну, всем остальным хорошего дня. Там разберемся. Хорошо. И бодрости духа на весь день. Погнали. Так, короче, остановился. Я тут за 100 метров быстренько сбегал. Посмотрел, что как. Можно там где-то припарковаться, подъехать. Нормально, ненормально. Ребят, не ленитесь. В незнакомых местах заезжайте. Не заезжайте сразу, если есть возможность. Сходите, лучше посмотрите. Даже на одиночке. Бывает такое место, что негде развернуться. Поэтому я стараюсь всегда лучше прогуляюсь, посмотри, а потом уже заезжаю. Все, давайте, всем добра. Прохладненько. Буквально, говорю, 100 метров не доехал. Вот здесь было место, сразу остановился и пошел, сходил. Зато я теперь знаю, что там есть где встать. А так, согласитесь, ребят, ведь очень много ситуаций, что я еду вот по навигатору, да? Еду как бы по навигатору. А он бывает в такую блуду заведет, что и встать-то негде. Не говоря о том, чтобы развернуться. Поэтому я всегда стараюсь прогуляться пешком, посмотреть, пробахать обстановку. Есть там где встать, есть где развернуться. А потом уже заезжаю. Начали грузить. Такие вот умывальники, фаянс керамические. Будет полная машина. В общем, загрузился я, умывальники, раковины, как их правильно назвать, в ванную комнату, руки мыть-то, которая ставится керамическая. Получилось 13 палет. Конечно, основная масса наперед давит, но, блин, по-другому никак, чтобы они стояли плотно. Чуть больше, чем полмашины как бы вышло. Почти выбрался из Уфы уже. Качу по улице Перспективная. Огрузился я, по-моему, Самаркандская, что ли. Какая-то такая, по-моему, улица. Ну, подъезд был удобный в том плане, что я как зашел, вышел на Оренбургское шоссе, все через Уфимское шоссе, ну, по Салаватке, Уфимское шоссе. И с него съехал на улицу, по-моему, Самаркандская называется улица. И я прям в эту базу уперся, короче. То есть не надо там по городу было елозиться, тупо по прямой проехал. Ну и выехал, в принципе, почти так же, можно сказать. Ну, не в ту сторону, а в другую там поехал. По трамвайной там, что-то как-то так. Красотень какая. Деревья все белые.
Добрались до Сима, спускаемся вниз. На Карпачева заскочим, чуть-чуть зальемся. Сим справа. Так, что мы пробежали поворот на город Аша. Сейчас какой-то проходим поворот на горнолыжный комплекс Аджигардак какой-то, что ли, что-то такое. Разогнаться не получилось, поэтому поднимаемся так, спокойненько. Блин, на подъеме прокручивает, жопа-то легкая. Сим внизу. Карпачи, стояночка. Заскочим, заправимся и горшочек заодно зарядим. Картошечку пожиже сделаю, что-то супа так охота. Такого жиденького. Веселуха, нет горючки на Лукойле. В Карпачах ни на одной, ни на другой заправке нету Лукойла. Ой, горючки, дизеля. Говорят, где-то бензовоз застрял. Ладно, зарядим горшочек, да покатим дальше. Покатим дальше. Заехал на Газпром. Наша карта не обслуживается здесь. Хрен поймешь, а. Хрен поймешь. На Лукойле солярки нет, Газпром не обслуживает. Самое интересное, вот идешь в сторону Омска, там работают. В сторону Тобольска, севера, там Газпром тоже не работает. Как-то непонятно, блин. Сейчас механику вопрос задал, не знаю. Что-то надо с этим делать. Вот так вот на Лукойле нет солярки, и все. Так, добрались мы до Юрезани, спускаемся вниз к Юрезани. Красота какая. Там на самом, на краю земли, в небывалой голубой дали, внемля звуков небывалых слов, сладко-сладко замирает кровь. Там ветра летят, касаясь звезд,
там деревья не боятся гроз. Океаном бредят корабли, там на самом, на краю земли. Да-дай-да-дам, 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 да-дай-да-дам. Что ж ты, сердце, рвешься из груди? Погоди немного, погоди, чистый голос в небесах поет. Светлый полдень над землей встает. Зираткуль. Так, в районе Златоуста мы бежим. Красотень. Потеплело, так вообще, блин, красота. Машина по-другому побежала просто. На улице, сколько, 15 градусов. После 40-очки, да. Как на юг попал. Так. Остановился я перекусить. Покушать надо, покушать. Сейчас я открою, надо груз проверить, в каком состоянии. Ой, все окей, все стоит как надо. Ой, ой, ой. Беглый осмотр.
Скоро, блин, накопилось. Надо это. Сейчас покушаю и выкину. Там вон мусорки есть на стоянке. На парковке на этой. Ой-ой. Уважаемые водители, охраняемая стоянка «Транзит» предоставляет услуги. Автомагазин, СТО, шиномонтаж, домашняя кухня. Так, ну что, ребятки, все, наваляла себе тарелочку отменной картофли. Замечательная такая картошечка получилась. Блин, когда я себе поднос куплю? У меня поднос ведь сломался, уголок. Спасибо тебе, сынок. Спас ты меня. Ну ладно. Каждый на моем месте поступил бы так же. Не каждый. Ты Пересолил немного. судьба. Немного пересолил. Понимать надо. Ну да ладно, Хорош нервы трепать. пойдет. Давайте, всем приятного аппетита, ребят. Пойду. Стой. Картошечка. Богатым. Хочешь стать? Да со свининкой. Тогда сядь. Поговорить надо. А. Короче, заехала домой. Ну так, чайку попить. Посидеть чуть-чуть. Ненадолго. Отдохнуть. Викуша. Ты чё, дурная? Прокараулила меня, да, дурная собака? На. Вика. Все, не липни ко мне. Мордахас. Все, на сегодня все, ребят. Завтра выгружаюсь в Березе. Завтра еще надо будет заехать, получить водительская карточка готова. Так, в целом, дорога нормальная. Потеплело, слава богу, 15 градусов. Все, давайте, всем пока, ребят, всем добра. Удачи на дорогах, берегите себя. Самое главное, не болейте.